Всех приветствую на канале. Сегодня мы на выезде. Приехали вот обклеить камин. Высота 3 метра. Формат плиты у нас идет 3,20 на 1,60 м. Производитель плиты у нас Италия. Так, толщина плиты идет 12 миллиметров. Общий вес одной плиты 148 килограмм. Так, будем производить резы пчелкой. Вот Бихай. На крайне у нас есть еще Сигма. Где у нас Сигма? Сигма, вот у нас Сигма ящик. Попробуем. До нас, кто приезжали, видели вес, отказались. Так, по количеству плит у нас идет 2 штуки. Одна плита на столе, одна здесь. Еще что интересно, идет армирующая сетка сзади, помимо 12 миллиметров. Не знаю, получится, не получится. Попробуем. Качество подготовки по геометрии нормально. Вроде ничего не бухтит. Ладно, едем. Вечер добрый. Произвели раскрой запилы керамогранита. Так, сейчас будем мы вот эту плиту клеить сюда. Так, с чем мы столкнулись при работе с этим керамогранитом? Получается, сейчас покажу. На нем нигде не было нормальных фасок. Вот как видно, в таком состоянии все было. Так, что мы сделали? Мы, получается, в круг все обрезали, забелили. Сделали разметку под вырезы камина, под поддув и под заслонку. Так, решили сразу сделать вырез, так как потом будет проблематично было бы вырезать. Сам вырез усилили профилями на быстрый клей, чтобы прогиба не было. Так, ну все, как-то начинаем. Все, поехали. Так, шел второй день, мы успешно обклеили камин керамогранитом, макси-форматом. Напомню, формат плиты был 3,20 на 1,60 м. Все у нас успешно получилось. Все запилы у нас красивые. Вырезы у нас все четкие и правильные. Так, отойду вид. Так, с этой стороны. Также мы подобрали рисунок. По крайней мере, попытались из того, что было. Особенно вот с этой стороны у нас получилось очень классно. Так, ну как-то так. Так что, кому нужна услуга поклейки макси-формата, обращайтесь. Мы находимся в городе Набережные Челны. Все, всем пока.